Всем привет, дорогие друзья! И сегодня я вам покажу, где получить бесплатный дом, и покажу, где найти лук охоты, активный эффект, у него урон 20 нападения животных. Итак, чтобы найти нам бесплатный дом, для начала нам нужно переместиться, так как вы бежите из Хельгена, попадаете в Ривергуд, можно сразу же пойти на камни хранители, где вы выбираете себе знак, вот они, и идем вот сюда, и мы замечаем то, что там стоит дом. Идем туда. В принципе, тут врагов почти что нету, так что вам не придется особо платить. Ну, единственное то, что тут бабушка вот эта Анис сидит. Идем, здесь не очень отвлекаемся. Можно в первый раз не заметить то, что здесь есть подвал. Мы его взламываем. Он на уровне новичке. Взломали его. Также ни на что не обращая внимания. Проходим направо. И видим письмо Анис. Здесь рассказывается то, что Хельги, дорогая, не нужны сомнения. Ты же чувствуешь силу своей крови. Достаточно только протянуть руки и ее принять. Брось своего мальчишку, приходи ко мне в лес. Скоро здесь будет и моя сестра. Вместе мы создадим настоящий ковен. Как подобает, и начнем твое обучение. Поднимаемся наверх. И на нас тут сейчас будет нападать ведьма, вот это. Мы ее убиваем. И ваш дом, вот он. Становится ваш, здесь вы можете спать. В принципе, этот дом, да, тут дыры есть, но в принципе для первого времени он хороший, и в нем можно пережить некоторое время, тут тоже огород есть. Но тут можно тоже поспать, вещи положить можно кому-то. И в принципе сейчас я покажу, где найти лук охоты. Нам нужно переместиться для этого в чистое озеро. Перемещаемся туда. И вот, у нас загрузилась локация. Здесь мы видим озеро. Там, если вы в него нырнете, там тоже будет, ну, тайник какой-то никакой. Сейчас идем по вот этой тропе и найдем там вот такую пещеру. Заходим внутрь, идем и видим здесь тролля. Открытый лук, там на алтаре. Убиваем тролля. Тролля, и вот он наш лук охоты. Как я говорю, животные получают 20 единиц дополнительного урона. Также можно получить навык стрельбы. Здесь вот тоже тайники есть. Вот. И еще одно. В зависимости от уровня, какой у вас, вы можете здесь обратить внимание, то что здесь может лежать оружие по вашему уровню, самое хорошее. Ну, на этом я закончу свое видео. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Я потом что придумаю, про что еще можно снять. Давайте хотя бы наберем 5 лайков, и я сделаю следующее видео на такую же тему.